Всем привет! Вы на канале Готовим с Оксаной Пашко. Сегодня приготовим шоколадный рулет с очень нежным клубничным кремом. Готовится он несложно и отлично подходит как на праздничный стол, так и на каждый день. Подписывайтесь на мой канал и узнавайте еще больше вкусных и простых рецептов. Сначала приготовим бисквит. 4 яйца разделяем на белок и желток. Белки начинаем взбивать и добавляем щепотку соли. Когда белки немного взобьются, постепенно добавляем 100 грамм сахара. Обязательно взбиваем до пышной устойчивой пены. Во взбитые белки по одному добавляем желтки, при этом не прекращая взбивания. В сито насыпаем 75 грамм муки, 25 грамм крахмала, 25 грамм какао и 1 чайную ложку разрыхлителя. Сыпучие ингредиенты просеиваем в миску ко взбитым яйцам в 2-3 подхода. После каждого аккуратно и недолго перемешиваем лопаткой. Готовое тесто выкладываем на противень, застеленный пергаментной бумагой. Тесто разравниваем по противню равномерным слоем. Внутренний размер моего противня 32 на 42 сантиметра. Все ставим в духовку, разогретую до 180 градусов, режим вверх плюс низ. Выпекаем приблизительно 12 минут. Испекшийся бисквит вынимаем из духовки и сразу же перекладываем на доску. Снимаем пергаментную бумагу. Бисквит перекладываем на чистое и сухое кухонное полотенце. Скручиваем еще горячий бисквитный корж в рулет вместе с полотенцем. Все оставляем в таком виде, пока не остынет бисквит. Пока остывает бисквит, готовим крем для рулета. В сотейник кладем 250 грамм уже помытой клубники. Наливаем 75 мл воды и насыпаем 3 столовые ложки сахара. Все взбиваем погружным блендером до однородного состояния. Сотейник ставим на огонь. В отдельной мисочке перемешиваем 30 грамм крахмала и 75 мл воды. Когда клубничная смесь начнет закипать, наливаем в нее крахмал, разведенный с водой. Завариваем кисель, постоянно перемешивая, чтобы не было комочков. Готовый загустевший кисель снимаем с плиты и даем ему полностью остыть. Берем 2 чайные ложки желатина и наливаем 25 мл воды. Все перемешиваем и оставляем набухать желатин минимум на 10 минут. В отдельную миску кладем 250 грамм сыра маскарпоне. Начинаем взбивать и по 1 столовой ложке добавляем холодный клубничный кисель. Взбиваем недолго. Маскарпоне можно заменить и другим сливочным сыром, например, Филадельфией. Распускаем набухший желатин в микроволновке и добавляем в него 1 столовую ложку приготовленного крема. Хорошо перемешиваем. Эту смесь добавляем в крем в 2-3 подхода и перемешиваем. Чтобы крем немного загустел, ставим его в холодильник примерно на 15-20 минут. Прошло 20 минут, крем схватился и стал более стабильным. Разматываем рулет и убираем полотенце. Подготовленным кремом равномерно смазываем весь рулет. Бисквит с кремом аккуратно сворачиваем в рулет. При сворачивании рулет сильно не сдавливайте, чтобы не выдавить крем. Получившийся рулет заматываем в пищевую пленку и кладем настаиваться в холодильник на несколько часов. Готовый рулет нарезаем порционными кусками и подаем на стол. Рулет получился очень вкусным и в меру сладким. В нем отлично сочетается насыщенный шоколадный бисквит и нежный клубничный крем на основе сливочного сыра. Такой рулет отлично подходит для десерта на праздничном столе. При желании клубнику можно заменить другими ягодами, например, земляникой, черникой или голубикой. Если вам понравился рецепт такого рулета, то обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые видео, они выходят каждый день. С вами была Оксана Пашко. Готовьте вкусно, готовьте с удовольствием.